Видно меточку? Меточка. Меточка. Потому что она вон там еще есть. Вон она, видите, желтенькая. Меточка. И здесь вот меточка. Как видно. Все. Ролики новые. Все новое. Гидронатяжитель новый, самое главное. Из-за него был весь стук. Он вытек и начал долбить. Сейчас протягиваю. Ремень Гейтс. Дубль, ну хороший. Единственное, у него вот здесь меточка на ремне. Она немножко не на зубе стоит, утекает. Ну а так вроде все нормально. Сейчас 2 оборота сделаю, метки проверю. Все.